Здравствуйте, дорогие друзья! Хочу сегодня представить вам вот такое вот колье. Колье под деловой костюм. Хотя, если сделать из более таких нежных материалов, то, в принципе, можно даже одевать под любой наряд. Я специально разработала вот такие вот треугольники. Такие треугольники плетутся достаточно просто и достаточно быстро. Стоит научиться пару штук сделать, и потом вот у меня, допустим, на каждый треугольник уходило где-то минут 7, не больше. Так что, если вам понравится, то вы наплетете таких треугольников, может быть, даже не 11 штук, как я, а можно сделать их гораздо больше. Можно сделать все колье из треугольников. Можно также сделать треугольники для этого колье двойные. Вот когда-то давным-давно я плела вот такие вот треугольники. Это треугольник, сложенный пополам ромб. Вот такой вот. Но мне показалось, очень толстая будет вот эта грань. У меня колье тоненькое, и вот эти треугольники, видите, какие они тоненькие, изящные, они очень хорошо прилегают к телу и смотрятся очень неплохо. А вот эти треугольники, вот если делать двойные, вот такие треугольники, то они, ну, видите, очень толстые и достаточно грубые, и чтобы колье хорошо смотрелось, эти треугольники должны быть, наверное, гораздо крупнее. Но если вам интересно, я вот такие треугольники могу вам сделать мастер-класс и показать, как они плетутся. Ну и для этого колье я разработала новую свою цепочку. Хотя, в принципе, у меня большой выбор цепочек. Я делала и раньше мастер-классы, можно было выбрать что-то из тех цепочек. Ну, вот мне показалось, что будет красивая цепочка такая. Она тут как имитация небольших треугольничков. И если вам интересно будет по цепочке, то и по цепочке я сделаю мастер-класс. Хотя, когда я изобретала эту цепочку, я придумала, наверное, с десяток еще новых. Поэтому в ближайшее время мы с вами тоже будем плести цепочки. Использовала я вот такие вот гематитовые бусинки 4 мм. И вот такой вот бисер. Бисер, я, к сожалению, вам не могу назвать его номер. Он у меня лежит уже очень-очень давно, еще с тех времен, когда я только училась плести. Вот я сплела вот такой вот жгут. Но мне показалось, что он достаточно мрачный, этот бисер, и жгут у меня этот без движения уже пролежал несколько лет. А сейчас, видите, вкусы меняются. Мне кажется, что смотрится, по-моему, очень красиво этот бисер. Если вы знаете, какой у него номер, напишите мне, я хочу такой себе выписать. Дело в том, что вчера я обошла все места, в каких у нас в городе торгуют бисером. Зеленого вот такого вот нету. И никто не знает его номер. Я брала с собой образец. Но зато, смотрите, девочки, какие я купила себе номера. Это тоже, вот этот бисер между собой продавцы, его называют бензин. Вот, смотрите, вот, я вам покажу. Тут сплошное великолепие. 59-205. Я не знаю, насколько передает хорошо камера. Вот смотрите, 41-10. Ну, тут тоже, ой, вот этот, по-моему, вообще очень красивый. 59-205. Ну, это такой светлый синий, 31-100. Я не знаю, камера так не сильно передает, но тоже идет вот такие микс тут цветные. Потом вот 59-135. Это темно-синий, тоже вот такой вот идет микс. Тут всяческие такие бусинки с переливом. И такой вот фиолетовый, 59-195. Очень красивые все вот эти бисеры. Ну, еще раз прошу, если кто-то знает номер зеленого такого бисера, напишите, пожалуйста, мне его номер. Хочу заказать себе такой. Плела я на вот такой вот леске 0,18 мм, очень тоненькая. И вы увидите, почему нужна тонкая леска. Потому что вот эту дорожку, видите, мы оставляем с малым проходом по ней ниткой, для того, чтобы потом скрепить между собой эти треугольники. Ну, я показала в конце видео, как я собирала это колье. Я надеюсь, что все объяснила понятно. Если будут какие-то вопросы, то вы мне пишите. Ну, итак, давайте начнем. Как я сказала, плетется это все не очень сложно, но нужна определенная внимательность. Я вам покажу в двух цветах. Начало будет
сделано красным, чтобы знать, откуда считать. Набираем 3 бисерины и завязываем узелочек. Вот так. И смотрите, иголочкой мы проходим. Первая бисерина вот сюда, во вторую бисерину от узелка. Это очень важно. Это важно для чего? Чтобы вот этот узелочек не приходился вот на вот это вот место. Так, этот узелочек у нас находится вот здесь. Теперь мы будем плести голубым бисером. Смотрите, набираем 2 бисерины. Заходим из одной красной в другую. Набираем еще 2 бисерины. Проходим в следующую. И набираем еще 2 бисерины. Проходим в последнюю красную и выходим вот в эту вот голубую. И у нас с вами, смотрите, что получается. Вот такой вот, как цветочек. Теперь, когда мы провязали первый ряд, вот эту нитку можно обрезать. До того, как вы поставите вот эти вот бисерины, ее не обрезайте. Потому что, когда она будет обрезана, можно всегда иголочкой подтолкнуть и развяжется ваше плетение. А теперь мы уже в этом месте ничего делать не будем иголкой, поэтому мы смело можем ее обрезать. И ниточка спрячется, ее совсем не будет видно. Так, что мы делаем дальше? Смотрите. Мы набираем 2 бисеринки. Заходим вот так. То есть из одной в другую, как ндебели мы вяжем. У нас так и получится здесь 3 дорожки ндебели. Вот смотрите, первая. Теперь нам нужно попасть вот в эту бисеринку. Мы набираем одну бисеринку и заходим вот сюда. Вот так. Теперь мы делаем вторую вот такую дорожку. Дорожку ндебели. Мы заходим вот сюда. Расправляем. Набираем еще одну бисеринку и заходим вот сюда в третью сторону нашего треугольника. Набираем 2 бисерины и делаем третью такую дорожку. Сразу хорошенечко расправляем бисеринки, чтобы они становились дырочками кверху. И вот смотрите, у нас что получилось. У нас получилась вот такая вот типа звездочка с 3 лучами. Между 2 лучами у нас стоят по бисеринке, а здесь у нас бисеринки нет. Это у нас будет вот эта сторона. Вот эта сторона. Смотрите, что мы делаем первый раз. Это мы делаем только один раз для того, чтобы лишний раз ниткой не ходить. Но вы сейчас все поймете. Смотрите. Вот наша ниточка выходит. Мы заходим по ходу плетения вот так сразу в 3 бисерины. То есть мы не ставим вот здесь бисерину, а проходим вот так через 3. То есть ту, что была основанием, и 2 от лучика от этого. Вот так. И теперь мы будем плести наш треугольник дальше. А дальше он плетется, ну, почти классически, как плетутся вот эти треугольники. Набираем 2 бисеринки. Выходим сюда. Дальше набираем 1 бисерину. Заходим в ту, что набирали мы между лучиками.
Набираем еще одну бисеринку и проходим вот сюда. Теперь набираем еще 2 бисерины. И вот увеличиваем наш лучик. Теперь по одной бисериночке набираем сюда и сюда. И удлиняем наш третий лучик. Набираем 2 бисеринки и сделали вот так. Расправляем так, чтобы бисеринки смотрели дырочками вверх. Смотрите, если у вас будет бисер с очень большими дырками, то вы можете пройти вот сюда и дальше продолжать плетение. Но я вот эту дорожку из бисера не захотела лишний раз ходить ниткой, потому что, ну, я не знала, как я буду соединять между собой эти элементы. Поэтому смотрите, что я делала. Нам нужно продолжать плести вот в эту сторону, то есть возвращаться получается. И то есть нам нужно, чтобы наша нитка выходила вот сюда, вот из этой бисерины, вот сюда, в эту сторону. Что мы делаем? Смотрите, я вот так перебрасываю ниточку и захожу в бисерину, которая стоит напротив. Вот, смотрите, ниточка отсюда вышла, я захожу вот сюда. Вот в эту бисеринку, так? Вот, видите, у меня иголочка выходит вот сюда. То есть это бисерина, которая стоит рядом с той, из которой выходит нитка. Вот. Вот так. То есть наша нитка прошла вот так. А теперь нам нужно, чтобы наша нитка выходила вот сюда. Как мы можем сделать это, чтобы это было незаметно? Вот выходит наша нитка, видите? Я захожу вот эту бисерину, которая у нас с края, снизу вверх, вот так. Раз. И теперь смотрите, я начинаю новый ряд. У нас в этом ряду 3 бисерины, 3 бисерины, 3 бисерины. Будем плести до того момента, когда у нас будет здесь 5 бисерин. Вот здесь сделано на 5 бисерин. Вот этот большой треугольник я сплела точно так же, но уже на 7 бисерин. То есть плести можно на сколько угодно бисерин. Итак, смотрите, тут самое главное не запутаться вот в чем. Мы плетем, у нас, допустим, сейчас будет начало. Так, у нас по 3 бисерины, сейчас у нас будет начало. Здесь уже будет 1, 2, 3, 4. Мы набираем 2 бисеринки и делаем так, как делали до сих пор. Вот так. И теперь мы по одной бисериночке продвигаемся вот сюда. Набираем одну. Заходим вот в эти выпуклые бисеринки. Тут легко и просто все. И вот в этот вот, и вот в эту бисериночку. Так, удлиняем теперь этот лучик наш. И продвигаемся в эту сторону, точно так же, набирая по одной бисеринке. Раз. Два. И 3. И смотрим. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. То есть мы отсюда начали, и здесь мы должны закрыть ряд, сделать 4 бисерины в ряду. Вот так. 2 набрали и выходим, как при плетении андебеля. Вот так. Делаем бисериночки дырочками кверху. И теперь мы будем начинать наш последний ряд. И наша нитка должна будет выходить вот из этой бисерины. Что мы делаем? Делаем так же, как и в прошлый раз. Мы заходим. Вот наша нитка выходит. Вот наша нитка выходит сюда ко мне. Я захожу в соседнюю бисериночку так, чтобы иголка вышла только из нее. Вот так. Видите?
Вот иголка из этой бисериночки выходит. Вот видите, ниточка становится параллельно вот так вот между бисеринками, и ее не будет видно. Вот так. Подтянули. Теперь, смотрите, вот с этой стороны нитка наша. Она выходит вот из этой бисерины. Что мы делаем? Мы заходим вот так наискосок, вот сюда. У нас получилось с вами 4 бисерины. Раз, два, три, 4. Теперь мы набираем, вот смотрите, это будет 5-й ряд. И у нас есть вот еще такая одна бисерина. Можете набирать, если хотите, сразу 3, чтобы сделать вот эту шапочку. Но я делала не так. Я набирала сначала 2. Вот у меня нитка выходит, как при плетении андебели. Вот сюда. То есть я зашла, видите, отсюда. Теперь я возвращаюсь вот сюда. То есть опять в ту... Нитка выходит, вот, смотрите. Вот нитка выходит. И я вот так ее, нитку прокладываю. И захожу в бисеринку, ту, которая рядом с той, из которой вышла нитка. Захожу еще раз. Для того, чтобы одеть шапочку вот эту вот. Одну бисерину. Вот я ее набрала. И пошла вперед. Нитка у нас, смотрите, выходит вот из этой бисерины. Как мы с вами и планировали. И вот что получилось. Теперь по одной бисеринке продвигаемся вперед. Набираем 1. Тут легко. Идем по выпуклым бисеринам. Считаем, что у нас здесь получается. Здесь вот эти бисеринки у нас учитываются как бисерины, стоящие в ряду. То есть 1, 2, 3, 4, 5. 5. Поэтому здесь мы одеваем всего лишь одну бисериночку. И идем дальше по выпуклым бисеринкам. Вот так. Ну вот мы с вами добрались до конца второго лучика. Набираем 2 бисерины. У нас что с вами получится? 1, 2, 3, 4. То есть набираем, у нас будет 5-я. Вот, набрали 2 бисерины. И у нас получилось вот так же, как и здесь. Такой же длины лучик. Теперь можно здесь ничего не экспериментировать. Просто вот так ниткой заходим вот в эту бисеринку, которая в этом ряду стоит. И одеваем последнюю бисерину, вот эту вот нашу шапочку. Теперь ваша задача найти место, где спрятать нитку. Я делала это, выходила вот сюда. И где-нибудь вот здесь подвязывалась под нитку, которая между бисеринами. Так вот петельку делала. Заходила с этой стороны, чтобы наша нитка, которая скрепляет бисерины, оставалась вот так вот делала. Заходила в петельку дважды. Хорошенечко подтягивала. И
куда-нибудь вперед, вот здесь по бисеринкам уходила. Чтобы спрятать узелочек. И вот смотрите, что у нас с вами получается. Здесь не страшно утолщение нашего треугольника. Вот так вот мы заходим и можем смело обрезать нитку. Ну и вот что у нас с вами получается. У нас получился такой точно треугольник, как и вот здесь. Просто из мелкого бисера он смотрится немножко по-другому. Ну, я буду приступать к сборке. Леску я попробовала порвать, как только могла тянула, она не рвется. Ну, леска рассчитана на то, чтобы вытягивать тяжелую рыбу, поэтому она не рвется. Поэтому можно делать в один слой. Ну, в принципе, если мне покажется мало, то я второй раз пройду с ниткой потом. От катушки я не отрываю леску, а буду нанизывать прямо так. Я хочу оставить с одной стороны кусок лески, на который я потом буду плести цепочку, и с другой стороны. Как я собираю это украшение. Бисеринка, гематитовая бусинка 4 мм, еще одна бисеринка. И прямо вот так по... Смотрите, мы для чего с вами оставляли вот эту дорожку, мало по ней ходили, чтобы можно было спокойно проходить леской. Вот, смотрите. И выходим в бисеринку уголочек. Подтягиваем. И вот этот треугольник, он играет уже как роль бусины. Его можно двигать влево-вправо. И дальше опять я одеваю бисеринка, бусинка, бисеринка и следующий треугольник. Прохожу по всем вот этим вот бисеринам. И последующим. И так я делаю по всей длине, пока не закончатся треугольнички. По центру я делаю большой треугольник, ну а по краям маленькие. Ну вот и все, друзья мои. Я надеюсь, я объяснила понятно. Я желаю вам всем рукодельте с удовольствием. Пусть все всегда у вас получается. Всего вам доброго. До свидания.